понимаете, что, ну, реально говоря, то, что произошел перелом игры, что мы показали, что на постсоветском пространстве больше никаких чудес не будет. То есть мы показали самое уникальное средство борьбы с цветными революциями, неважно как, во что они рядятся, в мирные протесты или впрямую. Попытку использовать хорошо подготовленных боевиков. Я уверен, ведь не случайно сейчас там многие, кого задерживают, там сейчас будут копать их биографию, выяснится, что и в Сирии повоевавшие наверняка будут, и прошедшие подготовку.